Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у меня автомобиль Nissan Qashqai 2008 года выпуска. Двигатель 2 литра, вариатор, полный привод. Пробег на автомобиле 58 тысяч километров. Заменю на нем масло в раздатке, или как оно еще называется, масло в угловом редукторе. Поднимаю автомобиль, нахожу сливную пробку и сливаю масло. Поднял автомобиль. Вот у нас сливная пробочка. Вот это под шестигранник на 10. Вот это что большая, я не знаю. Может быть, она тоже является сливной, но написано, что вот это должна быть сливная. Поэтому откручиваю ее. Но перед этим откручу заливную. Заливная находится у нас сбоку. Если отсюда посмотреть, вот ее хорошо видно. Подлажу, также шестигранник на 10, откручиваю ее, а после этого уже откручиваю сливную. Все, вот я ее сорвал и откручиваю. Масло чистенькое, но побежало через заливную пробку. По пробке видно тоже масло чистое, но пробег у него уже почти 60 тысяч, поэтому в любом случае я его меняю. Также откручиваю сливную. Да, действительно, масло в хорошем состоянии. И на пробке внутри нету ни стружки, ни грязи, ничего. Сливаю. Масло беру оригинальное Nissan, номер KE 907 99 932. А по вязкости масло идет 70. По вязкости идет 80-90. Ну, оригинальная, которая здесь рекомендована. Помимо этого, также беру, меняю прокладочки. Тоже ставлю оригинальный номер 11026 4N200. Устанавливаю новое кольцо и закручиваю пробку на место. Масло здесь влазит немного, поэтому я буду использовать вот такой шприц. Этим шприцом сейчас сбоку, здесь удобно, залью масло. Ну и второй шприц тоже.
300 грамм закачал, еще не побежала. Здесь, по-моему, 450 грамм написано по мануалу. И третий шприц. Шприц на 150 миллиграмм. Вот и масло побежало. Закачал 450, как написано. Масло бежит не так, как бежало, когда я пробочку откручивал, поэтому смело закручиваю пробку на место. Также на пробочку одеваю новую прокладку, новое колечко. Номер точно такой же, как у сливного. И затягиваю его. Беру обычный очиститель карбюратора и смываю подтеки. Вот и все. Масло в раздатке я заменил. Или как его еще называют, угловой редуктор. Всего вам доброго.